Всем привет! И вы на распаковке бумажных наклеечек. Решила я снять для вас видеоролик. Конечно, поздно, но ладно. И я, как вы видите, подготовила для вас новиночку. И просто смотрите, какая страничка. Это блестки. Вот они. Они просто классно. Это, кстати, если получится, то можем отклеивать наклейки, но я не знаю зачем. Эта коллекция называется кошелечки. Там будут разные формы. Вот, и сейчас вам покажу пакетики. Вот такой первый с долларом. Вот такой с кляксой. Вот такой инь и янь. Пакетики, я думаю, что будем оставлять. Не знаю почему, но я думаю, что оставлять буду пакетики. Так. Вот наши пакетики. Я надеюсь, они вам понравились. Ну и давайте приступать к нашей распаковке. Хочу взять этот пакетик нашей новинки. Дальше выберем коллекцию пазл, которая уже в следующем видео закончится. Давайте этот возьмем, а кляксу оставим. Так, давайте прошлую нашу новиночку возьмем. Пускай будет самый вот этот такой второй пакетик с масочкой. Текс. И дальше тоже скоро закончим коллекцию от моей подруги. Коллекция рандом Насти делала. Берем этот пакетик. Ну и это все пакетики на нашей распаковочке. Очень мало. Ну ладно, давайте приступать. Простите за окном, просто собаки. Так, и давайте первый откроем пакетики. Я вам покажу, что же, какая нам попадется. Так, она вот так работает, эта открывашка. Так. Как вам? Так. И нам попадается вот такой кошелечек в виде пандочки. Смотрите, какой он милашный. Он вот таких замочках. Что-то у меня язык сегодня вообще путается. И он под номером 8. Так, давайте его приклеим. На номер 8 надо сейчас найти, где это восьмерочка. Так, вот она нашлась. И вот тут наша панда. Так, сейчас попробуем. Да, можно, если что, отлепить, но я не буду. Давайте переходить к следующей коллекции. Это коллекция маски. Давайте сначала отклеим маску нашу. Опа, отклеилась. Наша другая страничка. Я ее, если что, украшу потом. Так. Вот так вот приклеим. И давайте посмотрим, какая нам на этот раз попадется масочка. Так. Пакетик откройся, пожалуйста, не порвись. Я не хочу, чтобы ты рвался. Сейчас. О. Открылся. И вот такая маска с облачками. Мне кажется, она прикольная. Взяла идею из тетрадок. Вот так вот у нас получается. Так, давайте переходить к коллекции пазл, которую мы в следующем видео закончим. Грустненько. Но зато, может быть, я на следующую распаковку подготовлю новинку. Я хочу обязательно сделать пару новинок, если успею. Или я завтра не сниму видео, потому что завтра мы будем снимать ролик. Ну как ролик? Видео, которое в YouTube будет, где мы будем выступать. Если что, если получится, то могу сюда скину, как я станцую в мой телеграм. Вот где я сейчас снимаю, чтобы вы посмотрели. Так, у нас примерно вот так открылся пакетик этот. Так, а нам попались вот такие детальки. И вот такая. Сейчас я, конечно же, все приклею. И
И потом посмотрим, как же у нас получается. 15, 16, 17, 18, 19. Вот тут. Раз, два, три и раз, два, три. Это получается сюда. Вот так примерно я считаю. И вот так вот у нас получается. Давайте переходить к следующей коллекции. Когда мы закончим эту коллекцию, то я вам покажу, конечно же, как у нас мы заполнили наш этот каталожик, наш старенький, уже давненький. Так, я думала, там наклеечки нету, а там есть наклеечка. И эта наклеечка, вот такая собачка в наушниках. Так, вот. Давайте приклеим. Мне кажется, надо как-то вот так клеить, потому что там чуть-чуть пакетиков. Хотя, стоп, опа. Сюда я большую приклею. Так, надо куда-то вот сюда приклеить. Надо было вот так сделать. Сейчас отклеим. Так. Вот так вот. И сюда последнюю маленькую приклею. Там же последняя маленькая, да. И большую посередке. И я хочу вам уже попрощаться с вами. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Вот. И поддержите меня комментарии разными. Ну, и всем до скорых встреч. Пока!